Привет всем! Меня зовут Катя и вы на канале Лагуна Блю 2003. И сегодня я бы вам хотела показать, сдел вернее сделать обзор на Твайлу из коллекции 13 желаний. Давайте же начнем. Вот так вот выглядит Твайла. Файли в комплект хотела черного цвета подставка, черного цвета расческа, сумочка фиолетового цвета с таким вот белым черепком, внутри которого есть паутина. Ручка этой сумочки черного цвета. Эту сумочку можно запросто открыть, и она совсем даже вместительная, Например, сейчас мы. Я могу вместить туда, ну, например, вот мой самодельный кофе для кукол, я его делала и я его могу туда поместить. Сейчас покажу. Вот. И там кофе лежит. Также же два. Есть зайчик, которого зовут Дасти. Он фиолетового цвета и на нем есть имитация того, что он пушистенький. Право, правый глазик выполнен в виде серой пуговки, а второй, видимо, даже не знаю, как это назвать, наверное, тоже остатки пуговки, только салатового цвета. Носик. Дастина розового цвета и выполнен в виде колпачка. Дастина изображен в таком вот испуганном виде. Так вот он выглядит сзади. У Тайла есть дневничок. Он и как все базовый, черно-белый. Черный с такими белыми точками. Здесь мы видим такой белый гробик. Дальше мы видим надпись Монстра Хай Твайла. Имя персонажа и предупреждение. Когда мы открываем первую страницу, мы видим School Twilight. Ой, Name Twilight, School Monster. Ай, здесь такая табличка. Здесь пошли записи. А на последней страничке есть э, на би биография. Так вот ничок выглядит сзади. обращайте внимание на эту резинку. Просто твала начала челка так вот делается, и я его вот так вот резинку собрала. Ну, чтобы она, ну, как бы снова стала вот такой вот. У Твайлы салатового цвета волосы с фиолетовыми прядями. У Твайлы глазки светятся в темноте. На подвижном веке у нее белые тени, а сверху вот такие, дальше идут лилового цвета тени и на верхних ресницах есть тушь. Верхние ресницы черного цвета, а нижние фиолетовые. Губы у такого кораллово-жемчужиного цвета с плестками. У Твайлы фиолетовая кофточка, на по которой ползают разнообразные жучки. Здесь есть такой вот излазный ленты бантик. У Твайла есть вот такой вот, вот такая вот юбочка, у которой есть три слоя. Вот. Нижняя часть юбки окантована снизу вот такими вот, вот такой вот тканью фиолетового цвета. Очень красиво смотрится. Также у Твайлы есть вот такой вот ремень. Ремень тоже салатового цвета, как и у Твайлы волосы. И посередине есть черепок. А здесь жучок. Если присмотреться, то здесь везде есть жучки. На ногах у Твайлы есть вот такие вот ботиночки. Ботиночки фиолетового цвета. Э, на черной подошве их каблучок выполнен в виде дыма. Так вот это выглядит. А шнурки у а вот этих ботиночек тоже салатового цвета, как ремень и волосы твайлы. И здесь есть вот жучки. В целом ботиночки мне очень понравились. На правой ручке у вот, твайлы есть браслетик. Это, наверное, Ключ снов или хранитель снов, я не знаю как это называется, но он тоже салатового цвета, как и ремень, и, э, волосы твои, шнурки на ботиночках. И вот здесь есть такой черепок, внутри которого если просмотреться есть снова паутинка, как было на сумочке. И вот здесь вот есть такие, снизу свисают паучки. На другой ручке из браслетика, два вот таких вот э, лилового цвета и один черный. Так вот это выглядит. Здесь был еще один лиловый, но я его сняла. А на этом было все. С вами был канал на Номблю 2003. И с него я Катя. Ставьте пальчики вверх и подписывайтесь на мой канал. И также комментируйте. Мои видео. На этом было все. И всем пока-пока.